Раньше я думал, что главное только уметь привлекать новых клиентов, пока не осознал, как производители холодильников заставляют нас возвращаться к ним снова и снова. Самый легкий способ увеличить доход – это продать тому, кто уже у тебя покупал. Используя эту простую механику, чтобы клиенты не только возвращались к тебе снова и снова, но и приводили своих друзей. Это механика повторных продаж, и она спасает бизнесы прямо сейчас. Привлечение клиентов становится все дороже. Реклама дорожает, и эта тенденция она не изменится. Если ты думаешь, что у нас еще дешево, посмотри на западный рынок. Там цены просто заоблачные. Бизнесы там уже давно поняли, без повторных продаж им просто не выжить. И мы идем к этому семимильными шагами. Если твой бизнес не научится работать с уже существующими клиентами, он просто не выдержит конкуренции. Нужно четко разделять два процесса: привлечение новых клиентов и работа со старыми. В идеале их соотношение должно быть 50/50, но на старте допустимо 90/10 в пользу новых клиентов. Как же заставить клиента возвращаться? Забудь про идеально навсегда. Раньше холодильники делали так, чтобы они пережили атомную бомбу, а сейчас у всего есть срок годности. Это не потому, что качество упало, а потому, что производители хотят, чтобы ты вернулся к ним за новой покупкой. Еще одна ошибка – это иметь только один продукт. Если ты продал свой единственный товар, то что дальше? Клиент доволен, но ему больше нечего у тебя купить. Расширяй ассортимент, предлагай сопутствующий товар или партнерские какие-то решения. Или дроби крупные продукты на части. Продаешь компьютеры? Отлично, но почему бы не продавать еще и оперативную память, процессоры, видеокарты? Люди часто хотят что-то улучшить одно, а не покупать все заново. Помни, что твоя база клиентов – это золотая жила. Не упускай возможности продать им что-то еще. Это не только увеличит твой доход, но и сделает клиентов лояльными.